Нет у вас. Нет его при себе. Не, у вас нет. Я извиняюсь, никакого... в Украине должны носить с собой да, документы, да, паспорт? Да, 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 не да, должны. Да. Это в Конституции написано? Это написано в паспорте даже и в Конституции. Вы подтверждаете свои слова? Слышь, поймите, Антон Александрович, Конституция Украины на вас не распространяется, потому что она написана для граждан Украины, а для вас распространяется международная конвенция о правах человека. Я должен показать вам что? Что? Мой паспорт? Я не слышу. Паспорт предъявите, пожалуйста. У меня нету паспорта с собой, я его принесу, куда мне нужно. Э -э нет. Значит, проедем, пожалуйста, со мной в районный отдел милиции. Нет, я не проеду со мной. Вы, не, вы отказываетесь. Вы не имеете права. Значит, в соответствии со статьей 180... О задержании, пожалуйста. Извините, я с вами разговариваю. Смотрите я на говорю, меня, когда я с вами уважаемый, разговариваю. Уважаемый, выйдите, пожалуйста, с автомобиля. Заходите. Извините, вы меня арестовываете? Я говорю, выйдите, пожалуйста, с автомобиля и проследуйте Черт. со мной в районный отдел милиции. Я извиняюсь, пожалуйста, протокол я о задержании. Я говорю, пожалуйста, проследуйте со мной в Криворовский районный Знаешь, отдел милиции. Можно протокол о задержании? Вы отказываетесь проехать Я, со я, мной я, в отказываюсь. я отдел не отказываюсь. Я не отказываюсь никуда проезжать. У вас есть протокол о задержании. Чтобы я проехал, я хочу протокол задержания. Вы хотите протокол о задержании? Да. Хорошо, сейчас мы напишем протокол, протокол задержания. Пожалуйста. Вы отказываетесь, паспорт мне предъявить? У меня его нет, я не отказываюсь.